короче, первый цилиндр вот с этой стороны, видишь, блестящее набило. Вот, ну прям блестит. Вот здесь тоже набило. На остальных относительно нормально. Четвертый цилиндр не работает. Он весь такой чистенький, замытый. Тоже надо сейчас смотреть, разбираться, почему. Ну, здесь на шестом тоже немного есть набивка на поршне. Дальше. Вот он, первый цилиндр. Вот с этой стороны видно, как блестит. Так, вроде бы остальное все целое. Вот, короче, стук с первого цилиндра шел.